Будемо говорити про ситуацію на близькому сході, зокрема про протистояння між Ізраїлем та Хезболою, яка вже триває майже рік. І також, зокрема, вчора ізраїльська армія здійснила атаки на військові об'єкти Хезболи на півдні Лівану, знищивши тисячі установок, які терористи планували використовувати для обстрілів ізраїльської території. Про це повідомив речник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі. І далі ми також можемо повідом... почути те, що сказав Даніель Піч. З пресбрифінгу, який був вчора. За останню годину. Ми завдали інтенсивних ударів у південному лівані після того, як виявили, що Хезбола готується обстріляти територію Ізраїлю. Десятки літаків ізраїльських ВПС наразі завдають ударів по цілям терористів і ракетним установкам, щоб усунути загрозу ізраїльським цивільним. Ми методично націлюємось та знижуємо пускові можливості Хезболи, знищуючи командирів і терористів. Як ми робили протягом дня, Загалом сьогодні ми вразили приблизно 400 пускових установок Хезболи, включаючи тисячі стволів, ракетних установок. Про це і не тільки будемо говорити із нашим гостем Марк Бабот, підполковник генштабу армії оборони Ізраїлю, приєднується до нашого ефіру. Марку вітаємо вас вітаю вас, Україна. Як всегда, я починаю з бажання побіди Україні, повної побіді, як український народ должен хотеть. Дякуємо і навзаєм бажаємо і народу Ізраїлю. І коли ми говоримо про Ізраїль, ранкові обстріли Хайфи, що зараз відомо про що говорять в Ізраїлі? Напомню, що повномасштабна, я би сказав, воєнна операція почалась трьома ударами. Можна сказати, чотирьмя. з Спочатку Ізраїль унічтожив начальника генерального штабу Хізбали. Потом были две фантастические операции. Скорее всего, э, произвели это какие-то неизвестные силы, но в пользу Израиля в этом случае. Э, были взорваны более 5000 э, устройств связи, э, пейджеры или биперы. Э, до сих пор известно о 3000 раненых. Из них э, более 700 тяжело. И уже около 150, скорее всего, встретились с, с девственными, девственными, дев, девственными в, на, в раю. Это были боевики Хизбаллы, доказано абсолютно точно. все эти фильмы, которые были показаны, видео о том, что это молодые люди сравнительно от 20 до 50 лет. Это был старший и средний состав офицеров Хизбаллы. Третий удар это были взрывы которые продолжились на следующий день, а потом э, Израиль уничтожил всю командную э, группу э, подразделения или соединения Радуан и э, главных офицеров в э, отделениях Хизб... в районе Дахья. Дахья – это шиитский район, пригород южный пригород э, центра Бейрута. Там сосредоточены все штабы, Э, шиитской организации э, «Хизбалла» и шиитской организации «Амал». И э, этим началось, э, я бы сказал, полномасштабное э, противостояние Израиля с «Хизбаллой». Э, «Хизбалла» начала обстреливать Израиль э, весь север, включая Хайфу. Более полу полумиллиона жителей находится э, около бомбоубежищ под специ специ специальным режимом, который был объявлен службой тыла. И э, Израиль готовится продолжать. За это время за три последних дня были уничтожены более тысячи ракетных установок и э, складов оружия, э, которое было направлено на Израиль. Э, практически весь Израиль находится в боевой готовности. Э, я хочу только отметить, что главное, как бы, копье э, перенаправлено, север, перенаправлено с Европы, перенаправлено с Газы. На север именно для того, чтобы возвратить наших жителей в свои дома. Напомню, что более 100 тысяч жителей были эвакуированы в течение года с э, северного района. Напомню, что Израиль никак не провоцировал атаку на Хизбалу. А 8 октября, после неожиданной атаки 7 октября на юге, Хизбала начал обстрел Израиля без никакого повода, без никаких территориальных э, несогласий с Ливаном. И, естественно, они находятся в заложниках у этой организации. И эта организация принята э, всем мировым нормальным сообществом как террористическая организация. Напомню, что власти США назначали очень большие суммы, в частности за последнего уничтоженного террориста было назначено 7 миллионов долларов. Я надеюсь, что как-то наши ВВС представят этот счет США. В общей сложности уже более 20 миллионов долларов Израиль должен получить за уничтожение тех террористов, напомню, которые в 80-е и 90-е годы э, совершали страшные теракты против американских военнослужащих в Бейруте, это и посольство, и казармы морской пехоты, в которых погибли сотни буквально американских граждан. Ну и потом тоже сотни американских граждан погибали в различных э, террористических операциях, во многих из которых э, это были э, члены Хизбаллы, инициаторы. Напомню еще, страшные теракты в Аргентине. Так что у Хизбаллы открытый счет с Израилем. И я думаю, что Израиль наконец-то начал собирать э, свои долги. саме так, яке це должно бути протистояння Ізраїлю Хезбули триває вже майже рік. На вашу думку, чому Хезбула має ось достатньо ресурсу так довго продовжувати цю боротьбу, і можливо, якісь країни також допомагають їй у цьому, зокрема з озброєнням нельзя приймати хизбалу як терористичну організацію. Просто Це на сьогоднішній день найбільша. вооруженная террористическая армия в мире не государственная, хотя в какой-то мере часть, во всяком случае половина Ливана поддерживает эту организацию и подпитывает ее. Эта организация была создана, инициирована Ираном. Иран это голова и сердце террористических актов на Ближнем Востоке. Параллель Москва-Тегеран это самая страшная параллель со времен. Параллели Рим, Берлин, Токио во время Второй мировой войны – это чисто фашистские режимы, которые хотят произвести имперские захваты сопредельных земель. Иран, между прочим, старается это сделать на Ближнем Востоке уже более двух тысяч лет. Напомню только войны Персии и Греции – это только, вот я бы сказал, начало того, что мы видим сейчас, шииты и Иран хотят э, быть доминирующей силой и в Персидском заливе, и на Ближнем Востоке, и э, свои имперские замашки, они э, думают, что они могут пройти в Израиле тоже. Напомню, что все, что обстреливает сегодня Израиль, это прокси Ирана. Это из Сирии, из, э, из Ирака, из Ливана и из Йемена. Поэтому вот эти щупальцы необходимо обрубить, но даже если мы их обрубим, так или иначе, то э, если режим в Тегеране не изменится, это продолжится снова и снова. Поэтому необходимо решать этот вопрос кардинально. Продолжится снова и снова, как вы сказали. Что ожидать дальше? Это будут взаимные обстрелы, или ситуация может еще эскалироваться? Конечно, может, потому что еще же не было наземной маневренной операции, но Израиль к этому готов. И мы понимаем, что если Хизбалла, зная, что он находится э, под прицелом израильских э, разведок и ВВС, если он в конечном счете не придет к выводу, что он должен э, создать хоть какой-то э, приемлемый договор для прекращения огня, то во-первых, его уничтожение – это только дело времени, а второе – это очень может быть приведет к тому, что Израиль снова вынужден будет вынужден будет создать зону безопасности, но уже с ливанской стороны, потому что на сегодня она создана с израильской стороны, что абсолютно неприемлемо. Мы ее создадим с ливанской стороны до реки Литани, это река, которая идет параллельно израильской границе где-то в глубине Ирана на территории на расстоянии 15 до 5 километров. Вот если с этой территории убрать хизбаллу, то, скорее всего, Израиль сможет принять Такие условия. Между прочим, это и требует резолюция 1701 Организации Объединенных Наций, которая абсолютно, абсолютно э, никчемная, и она ничего не может решить. Поэтому Израиль должен это решать сам и, скорее всего, военным путем. Що може припинити ось це протистояння? Які умови для Ізраїлю будуть такими, що можливо він погодиться на певні перемовини із Хезболою? Чи таке точно не підійде для керівництва Ізраїлю? Якщо Ліван пайме, що він знаходиться в заложниках, заложниках цієї організації, і якщо це перейде к повномасштабної війни, с Хизбаллой на ливанской территории скорее всего будут довольно высокие потери в израиле потому что все таки у них от различных по различным данным от 150 до 200 тысяч ракет что больше всего ракетного потенциала всей европы представляете 180 тысяч ракет включая точные особо точные и большого калибра которые могут покрыть всю территорию израиля. Если эта война так или иначе не прекратится, скорее всего, Ливан прекратит свое существование как независимое государство на ближайшее десятилетие, а Хизбалла будет существовать только как идея, а не как боевики или организация. Примерно то же самое, что и происходит с Хамасом в Газе. Как раз про газу. зараз в секторе газа. Что отбывается? Сегодня в Газе э, происходят э, точечные операции, рейдовые операции израильских э, ВВС и наземных э, войск. По данным разведки уничтожаются террористы. Буквально вчера э, был уничтожен штаб, один из штабов э, технологических э, подразделений Хамаса. Израиль продолжает уничтожать туннели и инфраструктуры Хамаса, продолжает позиционную, я бы сказал, войну с террористическими организациями по двум коридорам Филадельфии и Нецарим и по периметру само, самой, э, самого сектора газы и продолжает поиски наших заложников. Напомню, что еще 101 израильский заложник, живой и мертвый, находится у них в руках, включая малолетних детей, включая пожилых людей, включая больных и так далее. Абсолютно... Неприемлемо, Израиль не прекратит боевые действия до того, как последний человек наш будет возвращен в Израиль. Скажите, планирует Израиль увеличивать количество военных частности, у складе своей армии, или проводить какую-то дополнительную мобилизацию? У нас да свои проблемы. Мы напомню, что очень большой контингент он находится под ружьем. Я лично только в пятницу закончил, там пару дней меня тоже вызывали, так что армия и постоянно вызывает людей на мобилизацию, в частности, учитель сегодня, один из моих учителей сегодня пошел в армию, другой уходит в четверг, так что идет подготовка к полномасштабной, я бы сказал, мобилизации резервистов, которая была в начале войны 7 октября, после 7 октября, но в принципе достаточный контингент готов, а насчет того, что у нас еще свои проблемы внутренние, гражданские, между ультрарелигиозным населением и э, населением, которое служит в армии, это абсолютно верно, но я думаю, что все это должно решиться в этом году. Напомню, что в Израиле скоро будет еврейский Новый год. Мы отмечаем целый год ведения войны. Так что это абсолютно тоже фантастика, потому что никто в Израиле не мог подумать, что война с Хамасом продолжится год, и это еще не видно конца. Зараз можливості ведення войны в Израиле, Чи вони залежать від іноземних и і від постачання зброї? Вы знаете, очень многие да, наложили такое эмбарго или частичное эмбарго, хотя э, тут происходит тоже какая-то запредельная за, за, за фантастика. С одной стороны, допустим, э, та же Британия закупает в Израиле какие-то компоненты для новейших самолетов F-35, а с другой стороны... Они э, тянутся за некоторыми европейскими странами для того, чтобы наложить эмбарго на продажу каких-то компонентов Израилю. США тоже э, одно время приостановили поставки, потом они разрешили, э, поняв, что Израиль борется за свое существование, и э, в президентской э, э, гонке им не надо ни тому, ни другому, чтобы Израиль не получал, и еврейское население США голосовало бы за одного или за другого. Тем не менее, у Израиля достаточные трудности. Производство некоторых боеприпасов работает 2-4 часа в сутки без выходных, так что проблемы очень большие. Напомню, что все наши батареи железного купола, естественно, не знаю сколько, то есть не скажем, конечно, тут, но тем не менее нам не хватает достаточное количество батарей, чтобы покрыть всю территорию на 100%. Поэтому у нас очень большая проблема э, вооружения. Я думаю, что э, люди работают над этим, закупают везде, где можно, и у всех, кто хочет нам помочь. Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Марк Бабут, підполковник генштабу армії оборони Ізраїлю. Говорили ми про ситуацію на близькому сході.